Мария Гончарук, полянка-модница. Жила-была полянка. Она была модницей и постоянно шила себе наряды. Летом она носила красивое шелковистое платье с цветами ромашек, колокольчиков, маков. На голове у нее была ярко-голубого цвета шляпка. Осенью шляпка надевала наряд из золотистой парчи. Головной убор шила из грозовых туч дождевой вуалью. Зимний наряд готовила из пушистого белого меха. А самый любимый ее наряд был весенний. Шит он был из изумрудного атласа с белыми цветами подснежников. Голову украшал венок из одуванчиков и ландышей. В один из весенних дней мимо пролетала бабочка. Она удивилась красоте полянки. Бабочка спросила: «Кто ты?» «Я полянка», — ответила ей модница. «А я бабочка. Давай дружить», — предложила она. «Я согласна», — ответила полянка. С весны до поздней осени во время они проводили вместе. Полянка угощала бабочку нектаром, а бабочка, благодарность за это, кружила вальсы над полянкой. Но в один из весенних дождливых дней бабочка вдруг исчезла. Полянка долго ее ждала в гости, но бабочка не прилетала. От обиды она залилась слезами, собравшимися в большие лужи, которые вскоре покрылись льдом. Вот полянка примерила зимний наряд. Ей так хотелось показать его бабочке. Она не знала, что бабочка прилетит к ней в гости только следующей весной.